И всем привет, с вами снова я, Геймер, и сегодня буду снимать прохождение игры зомби. Ну, охотники за зомби, короче. Так, принимаю. Где-то на планете Земля. Прикольный мемчик. Мать честная, наш лимонад расходится, как горячие пирожки. Для новой партии лимонада нам требуется больше ингредиентов. А знаешь, Джей, что будет еще круче? Миллионы довольных покупателей. Миллиарды свежевыжатых порций каждый день. Давай-ка наберем побольше сырья. Так, выгрузились. Добро пожаловать на болото. Сначала поупражняемся на чучеле. Так. Отлично. Пора поискать свежее мясо. Ну, мясо. Согласен с ним. Мы на месте. Зомби обычно прячутся в тростниках, придется пораскинуться мозгами, чтобы их выманивать. Так вот качаем. Давай. О, молодец какой. Умница. Сюда вот так вот. О, хорошо. Отлично управляешься с гарпуном. Справляешься с гарпуном. Эй, Джей, возвращаемся в кафе. Кстати, ребят, я хочу накопить на один костюм. Хорошо подработал. Эй, Джей, настоящая работа только начинается. Какие сочные, так и хочется уже начать их выжимать. Лаборатория. Вот где творится настоящая магия. Готов начать? Не торопись и сильно не дави. Начало положено. Пора задуматься о будущем и инвестировать во всякие умные прибамбасы. Зайди в магазин оборудования и купи ранец на наши кровно заработанные. Третье. Бизнес процветает. Нам нужно обеспечить беспроводные поставки зомби. Да быстрее. Я запрограммировал нашего дрона, чтобы он отслеживал все активности зомби на болотах. Пойдем проверим. Как у него дела. Ну, пошли. Это карта мира. Дроны будут искать зомби и фиксировать их местоположение. Нажми на дрона, чтобы он начал поиск. Начать зомби. Опа. Hello, motherfucker. Ну, тут место. Июс. Кафешка. Эй, Джей, у меня хорошее предчувствие. Знаю, Бат, этот бизнес обещает быть куда более выгодным,
чем предыдущие. Ага, ну так давай займемся развитием бизнеса. Надо поднять его на новый уровень. Смотри, вот активные задачи. Чем больше ты их выполнишь, тем больше будет награда. Right, one games. Сейчас я вам покажу, что я хочу пить. Нет, нет. Вот это я хотел. Серьезно, ну ладно. Нам что-то кафешки. Так, что-то у нас кафешки тут. Давайте посмотрим. О, новый зомби. Прикольно, прикольно, прикольно. Покупаем. Освежающие напитки или капельку радиоактивные. Да ладно, это не опасная лжина. Микроволновки, если проглотить его прямо с ней. Так, ну что ж, начнем наше охотство. Давай посмотрим, кого ты там нашел. Дрон. Конечно. Да куда ты собрался, дура? Помню. Давай быстрее. Профлем. Ух, я сейчас чуть не дрофился. У меня же веревка короткая. Так, кафешка, кафешка. Улучшить мощность гарпуна. Давайте улучшим. Ну, пон. Так. Теперь ты можешь улучшить зомби-выжимака, чтобы увеличить объем партии и улучшить качество наших порций. Посмотри сам. Ну да, реально. Ну ладно, ребят, на этом мы закончим. Выпущу продолжение на 5 лайков. Подписывайтесь на канал. С вами был я, Геймер, и всем пока.